относительно Дмитрия Коневца. Прежде всего, когда он был задержан, он проходил курс лечения. То есть он, он находился на амбулаторном лечении, но должен был каждый день ходить в медицинское учреждение для того, чтобы ему делали перевязки. Его задерживают. Несмотря на то, что Областная больница Мечникова, где он проходил лечение, предо, были предоставлены документы о том, что ему необходимо стационарное лечение, которое и специализированные перевязки, потому что там не, ну, не простое ранение было, а то ранение, которое требует вмешательства специалистов. То есть он находился под каждодневным наблюдением специалистов. У него не приживается кожа. То есть он в любой момент из-за этого может потерять руку, жизненно важный орган он был вначале задержан, отправлен в Мариуполь. В Мариуполе его поместили в изолятор временного содержания. В изоляторе временного содержания ему несколько раз вызывала скорая помощь. Но кроме обезболивающих уколов, скорая помощь, которая находится в городе Мариуполь, больше никакой медицинской помощи ему оказать не могли. Потом его доставляют, 24 числа его доставляют для избрания меры пресечения в жертвенный суд города Мариуполя. Около 4 часов его доставили, около 20 часов ему стало плохо. Приехала опять скорая, сделала обезболивающий укол. В этот вечер ничего не состоялось, но человек с 4 часов вечера до 8 часов вечера находился в маленьком помещении, в конвойном, в сидячем положении. То есть больной человек содержался в таких, я считаю, нечеловеческих условиях. После этого 25 числа ему была избрана мера пресечения и в связи с ухудшением здоровья он был направлен в больницу города Мариуполь. Но там ему не могли оказать медицинскую помощь. У нас есть документы, которые подтверждают то, что мариупольская больница скорой помощи не может оказать надлежащего леч лечения коневцу. Они... Прямо в справке написали, что ему необходимо специализированное лечение, которое может быть оказано только в городе Днепропетровска, там, где он до этого проходил специализированное лечение. В связи с этим мы обратились к следователю для того, чтобы разрешить каким-то образом вопрос о том, чтобы о переводе его в специализированное учреждение. При этом следователю мы предоставили все документы, и документы из Мариупольской больницы скорой помощи, которые говорят о том, что ему необходимо оперативное вмешательство, срочное оперативное вмешательство. Документы, подтверждающие то, что он не может находиться в условиях больницы, потому что помощь ему оказать не могут. Соответственно, если даже больница не может оказать ему лечение, какая медицинская помощь в условиях СИЗО может быть ему оказана? В СИЗО вообще нету врачей, которые, ну, которые специализируются в этом направлении. На что мы получили ответ от следователя, что они направили запрос в СИЗО о том, какая помощь ему необходима. Вы понимаете вообще, ну, как, как, как это называется? Мы принесли документы врача, которые не опровергаются, в которых написано, что ему необходимо лечение в условиях стационара и не в Мариуполе, а в другом городе. А он говорит, что я направил запрос в СИЗО узнать, могут ли они его лечить или нет. Параллельно 10 числа мною было направлено э, заявление в Европейский суд по правам человека в соответствии с правилом 39 регламента суда о принятии э, срочных мер то есть я написал это заявление, я приложил все медицинские документы. На 15, число, 15 апреля я получил из Европейского суда по правам человека уведомление о том, что факс мой получат. И до 29 апреля государству Украины предложено устранить нарушение прав человека. То есть обеспечить коневца надлежащим лечением. в течение буквально пяти дней заявление было зарегистрировано, приняты какие-то меры. И я думаю, что, что это заявление уже пошло государству Украины для того, чтобы были приняты меры. Почему наше следствие не думает? Кто отвечает за жизнь человека, когда он находится по страже? Следователь, прокурор, у которых лежат все документы на столе, подтверждающие то, что человеку необходимо лечение. Если коневец потеряет, не дай бог, потеряет жизненно важный орган, кто за это будет отвечать? Кому предъявлять претензии? Неужели можно поставить на чашу весов так называемое уголовное производство и здоровье человека? Неужели человек, у которого рука находится в аппарате Елизарова, каким-то образом сможет сбежать от следствия и суда.